Познакомьтесь, новый порошок для посудомоечных машин. Ждали его очень давно. Эко-порошок имеет эко-сертификат, безопасный, натуральный состав, моет посуду. Вот эта загрузка я пробую на даче. Даже фильтр засунула для бассейна. Что? Вот, фильтр, к сожалению, не вытащила, потом вспомнила, что надо вам показать. Помыла, отлично. Слушайте, все отмылось, все блестит, все вообще без проблем, без нареканий. Супер, супер вещь. Они не хотят. Детей мы не хотим обидеть, честно. Дети хотят